Скажи пожалуйста, нужно после замены делать балансировку? Конечно. А почему? Так как первое даже, грубо говоря, и даже скажу, даже не после замены, а вы вот отъездили, у вас два комплекта резины, оба на дисках, вы отъездили сезон, ставите себе зимние колеса, после этого опять же меняете на лестники. Собраны, они сегодня не разбирались, ничего не произошло. Вот так как вы уже сезон отъездили резина что изнашивается ну да. следовательно резина меняет свой вес меняет свою форму и поэтому нарушается старая балансировка нарушается так что даже не то что после бортировки, а просто после сезона стоит перепроверять балансировку а если не делать балансировку на что это влияет первое это вы сразу же ощущаете дискомфорт биение в руль отдает кузов. Второе – это нагрузка на ступичные подшипники. Ходовую получается сверхнагрузка. То есть разрушается ходовая. Так что, ребята, Конечно. надо, надо каждый раз делать балансировку. Это важно. И я не отдаю, и ходовую, тем самым на а вы делаете балансировку? Конечно. Все, в следующем видео покажу, на каком оборудовании. Это тоже, кстати, важно. Правильно, Виталий? Что? оборудование важно, на каком делают балансировку? Конечно, у нас итальянское оборудование, самого. В следующем видео пока.